сочинять? Нет, просто и на это нужно деньги положить. В-третьих, мы от вашего наследства отказываемся, потому что знаем, что все вы отдадите не нам, а гимназисту этому. На это тоже надо деньги положить. Чего? Ничего, давай. Бери. Что ты нет? Нет, вы сами дадите. Я же великодушный человек. Прошу, сами не дайте. Сколько считаете нужным? Я тебе 1000 рублей за что? Да. Куда вы? А студенты этого! Ну все, теперь мы по-русски пойдем и позавтракаем. Как? А как? Давай, приготовься к завтраку и шампанского. Шампанского побольше. Завтрак готов. Ну вот, готов. Раиса Павловна, брат приехал, дожидается. Раиса Павловна, вы куда? Так, сразу тебя не выключу. Хотя что там, я с вами. Ну да, держи свои. Просим, завтра. Я сейчас. Ты не знаешь, кто я, не счастливцев или Ротшильд. Поставь на место. Сашка, мы теперь богаты с тобою. Слишком денег. Поедем мы тебе с тобой по Волге. Да, хочу компании. А Волге приедем в экипаже. Все. Если бы вы знали, как я это богатство, как я это роскошь, что вот это, куда нефтяночки люблю, знаете, бедности, и дурак живет, а ты попробуй все эти деньги со вкусом потратить. Вот тут вам лучше не товарищ. Да.